Друзья, всем привет! Сегодня я буду делать ремонт небольшой заднего пассажирского сидения, на котором появились поцарапки из-за подогрева, в котором торчали небольшие саморезики. Об этом в прошлом ролике говорил. Но сегодня все покажу, расскажу. Мне пришел специальная жидкая кожа, которой ремонтируются эти сиденья. Но пока я хочу вот посмотреть, что здесь вот в запасном колесе какие-то появились у меня эти звуки посторонние, когда едешь по бездорожью, какое-то бренчание. Я, честно говоря, сюда заглядывал, наверное, один раз за 6,5 лет. Сейчас мы посмотрим, что здесь такое. Скорее всего, крепление, может быть, разболталось. Здесь у меня еще провод от камеры идет. Мастер сделал не совсем длинный провод, поэтому приходится выдумывать, как-то его, этот чехол поддерживать. Что, посмотрим. Да, не заглядывал сюда уже давно. Здесь он секретка. Так. Ну что, конечно, разболтались эти вот болты, как я понимаю. То есть вот, друзья. Причем по асфальту нет никаких звуков. Вот появились они только на бездорожье. То есть вот надо периодически, значит, что все-таки заглядывать. Секретка, кстати, нормально держит. А может вообще как бы не то что крепление, а какие-то регулировочные вот эти вот болты. Гайки, вернее. Чтобы как-то выровнять ее. Или... А может и нет. Потому что странно, вот секретка нормально, она ничего это не разболталась. А эти вот прям как будто открученные были. Если кто знает, напишите в комментариях. Все, подтянул. Сейчас надену этот кожух и займемся ремонтом чехла. Друзья, кожух уже надел, но посмотрел в интернете то, что может и сам кожух греметь из-за того, что колесо не накачано достаточно заднего, запасное вернее. И поэтому сейчас снова снимаю кожух, проверяю давление, и я думаю, будет все в порядке в этот раз. Давление действительно недостаточно. Сейчас подкачаем. Здесь удобно очень то, что у Grand Vitara сзади есть розетка. Поэтому можно вот здесь подключаться. Первый раз, наверное, накачивают колесо. Там был где-то 1,5. Это вот, если я его брал 6,5 лет назад, это значит за 6,5 лет давление ушло только на пол единицы, что ли. Потому что я его не подкачивал ни разу. Хотя на самом деле это все нужно проверять, потому что, может быть, оно вообще в неисправном состоянии находится, это колесо. Представляете, если где-то дороги далеко начнете его снимать, а оно неисправно. Ну, до 2 докачал, хватит. Сейчас назад кожух вешаем. Друзья, вообще здорово получилось. Я вообще благодарен ребятам в интернете. Вот первый ролик, если по поиску искать, вот именно они подсказали то, что колесо нужно накачать. Ну и сама машина меня предупредила этим громыханием, то что надо проверить запаску. Потому что вот грохота теперь нету. Именно вот этого кожуха. Но я и винты подтянул, гайки. И заодно кожух сделал.
вообще плотно теперь висит. Потому что раньше закрываешь дверь. Ну, в течение года этого было. И вот кожух гремел. А просто нужно было на самом деле запаску подкачать. Так что отлично то, что в нашей жизни есть интернет. Можно эту полезную информацию найти. Так что, друзья, возьмите тоже на вооружение. Ну а сейчас займемся ремонтом чехла. Друзья, еще вот такой вопрос. Если, вдруг мало ли кто не знал. Вот здесь вот находятся специальные метки при надевании этого кожуха. Так что вот в них нужно попасть. Вот видите? На это тоже нужно обратить внимание. Классная машина. Друзья, приехали мы на дачу. Проехал по бездорожью, все работает. Больше не трясется у нас. Вот такой вот тюбик с жидкой кожей. Ну а поцарапки у меня вот здесь находятся. Наверное, видно. Тут были саморезы. Маленькие саморезики торчали, я их не заметил. Там, вернее, крышка отвалилась, крепление на подогрев сиденья. Здесь использовали. Так здесь нету в самом сиденье подогрева, поэтому использую накладной. И вот эти поцарапки появились. Сейчас мы вот этой жидкой кожей взял самую дешевую за 140 рублей. Потому что не знаю, там что из этого получится. По инструкции ее надо стряхнуть сначала. И дальше наносить в зависимости от того, как идет процесс ремонта. Полное высыхание где-то 24 часа. Сейчас попробуем. Пока вот нахожусь на даче, буду делать это. Ну и в конце с вами поделюсь, что получилось. Как маркер выглядит, как краска. Вот сейчас будем подкрашивать. Несколько слоев нанесем. Не знаю, что из этого выйдет. Но чехол я покупать не буду, потому что он в хорошем состоянии находится еще. Тут не протертость, а поцарапанные дела. Передние чехлы я покупал за 7,5 тысяч. Там они вот на самом деле были изношены, а эти еще нормальные. Несколько слоев надо будет наносить, наверное. Сразу же полностью не покрывает, так по ощущениям. Посмотрим. Сейчас еще подожду, еще раз попробую покрыть. Все вроде бы, все вот эти места. Ну, ждем. Друзья, ну что, я собираюсь домой. Покрасил вот ее третий раз, где-то часа 2 назад. В принципе, все, она уже не отлипает. Все, она уже не держится. Но, в принципе, что хочу сказать, то что как вариант пойдет мелкого ремонта. Так она все-таки не краска, как позиционируется жидкая кожа. Посмотрим, как дальше в эксплуатации будет. Наверное, тут все это подвыгорит, подзатрется. Но не чехол же покупать вот из-за этих новых, из-за этих поцарапок. Так что вот подремонтировал. Ну и посмотрим, как будет дальше. Вот если кто-то, у кого-то был тоже опыт такой эксплуатации,
этой жидкой кожи, то пишите в комментариях. Ну все, собираюсь домой. До новых встреч. Всем счастливо. Пока.